Nombra.
So we have to now understand what are our maryadas, how we have to live within our maryadas. And I'm sure if you really work out your Sri Ganesha, for that the best is to meditate. Put yourself on some nice turf, grass, sit on that, put your left hand with the light and right hand on the mudra and say Atharvashesh. If you can remember it by heart, it's a very good thing, otherwise you can keep the book and read it or say Ganesha's mantra to begin with. It's going to help you very much. It's going to help you, your eyes, it's going to your whole thing is going to be very nice. ॐ नमस्ते गणपतये त्वमेव प्रत्यक्षं तत्त्वमसि त्वमेव केवलं कर्तासि त्वमेव केवलं धर्तासि त्वमेव केवलं हर्तासि त्वमेव सर्वं खण्डितं ब्रह्मासि त्वं साक्षादात्मा सि नित्यं ऋतं वच्मि सत्यं वच्मि अहत्वं माम् अववक्तारम् अवश्रोतारम् अवधातारम् अवधातारम् अवानुजानमवशिष्यम् अवपश्चात्तात् अवपुरस्तात् अवोत्तरात्तात् अवदक्षिणातात् अवचोद्वातात् अवाधरातात् सर्वतो मां पाहि पाहि समन्तात् त्वं मान्मयस्त्वं चिन्मय त्वं आनन्दमयस्त्वं ब्रह्मय त्वं सच्चिदानन्दा द्वितीयोऽसि त्वं प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वं ज्ञानमयो विज्ञानमयोऽसि सर्वं जगदिदं त्वत्तो जायते सर्वं जगदिदं त्वत्तस्तिष्ठति सर्वं जगदिदं त्वयि लयमेष्यति सर्वं जगदिदं त्वयि प्रत्येति त्वं भूमिरापो नलो निलो नमः त्वं चत्वारि वाक्पदानि त्वं गुणत्रयातीतः त्वं देहत्रयातीतः त्वं कालत्रयातीतः त्वं वस्त्रस्थितोऽसि नित्यं त्वं शक्तित्रयात्मकः त्वां योगिनो ध्यायन्ति नित्यं त्वं ब्रह्मा त्वं विष्णु त्वं रुद्र त्वं इन्द्र त्वं अग्नि त्वं वायु त्वं सूर्य त्वं चन्द्रमा त्वं ब्रह्म भूभूर्वस्वरोम् गणादीन् पूर्वमुच्चार्य गणादीन् तदन्तरम् अनुस्वार परतरः अर्धेन्दुलसितं कारिणविद्धम् एतत्तमनुस्वरूपं गकारो पूर्वरूपम् अकारो मध्यं रूपम् अनुस्वारशान्तरूपं बिन्दुरुत्तरूपम् नादसन्नानं सौहितासन्धि वैशा गणेशविद्या गणकऋषि मित्रे गायत्री छन्दः ॐ नेताय नमः ॐ गणपतये नमः एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ती प्रचोदयात् एकदन्तं चतुरहस्तं पाशमङ्कुशधारणम् रदं च वरदं हस्तैरधीराणं मूषकध्वजं रक्तं लम्बोदरं शूर्पकर्णकं रक्तवासुकं रक्तगन्धानुलिप्तागं
Раттат пушпай супудитам, Бхактанун кампилам, Девам жагат каранам ачутам, Аве бутам свишта ядау, Сеха пуршат парам, Эвам жаяти йо нитям, Сай йоги йогинам вараха, Намо Вратапатайе, Намо Ганапатайе, Намо Пратхампатайе, Намастесту Ламбодарая, Экагантая, Вигнанашине, Шива Сутая, Шри Варада Муртае, Намо Намаха, Пакша Шри Ганеша, Сахаджи, Шри Нирмала Деви Намо Намаха. Джейши Матаджи, в эфире Карелии. Добрый вечер, дорогие сахаджи-йоги. Сегодня вебинар проведу я, Валентина. Давайте все вместе поднимем кундалини и сделаем вандан. Ладони открыли, послушаем свои вибрации. Произнесем ом. Левая рука открыта, правый направлен к земле. Внимание на левый канал. Внимание дадим на сердце. На левую наби. Левый свадистан. Внимание на весь левый канал. Мать-Земля, почисти, пожалуйста, левый канал. Раствори все нечистые желания, все предрассудки. Шри Бхайрава, просвети наше прошлое. Три раза произнесем «Са». Исполним мантру Шри Махакали Бхайрава. Еще раз са.
Откроем правую ладонь, левую направим в эфир. Почувствуем правый свадистан. Мать, я ничего не делаю сам. Правую наби. Мать, очисти наше внимание. Внимание на весь правый канал. Три раза произнесем хам. Мантра Шри Маха Сарасвати Хануман. Еще хам. Обе ладони открыли. Произнесем ом. Вдохнем и на выдохе простучим центральное сердце. Подкинем вверх энергию. Внимание направим вовнутрь себя, в крестцовую косточку. Поднимем внимание вверх по позвоночнику, через Вишудхи, Агью, Сахасрару, выше. Произнесем ом. Еще два раза ом. Мы сейчас почистим тонкое тело. Все вместе поднимем кундалини и сделаем бандан. Внимание высоко, произнесем ом. Руки направим к земле, просим, Мать Земля, пожалуйста, почисти первый центр. Можно исполнить мантру Шри Адип Хуми Деви. Достаточно. Внимание на основании ладони, в сахасрару, произнесем ом.
чистку второго, третьего, четвертого, пятого, шестого центра будем проводить через слуховые проходы, вставляя пальчики определенного центра и внимание на очищаемом центре держим. Большие пальчики вставляем в уши, просим: «Мать, почисти, пожалуйста, второй центр, свадистан чакру». Внимание в сахасрару. Достаточно. Внимание на большие пальчики в сахасрару. Произнесем ом. Средние пальчики вставляем в слуховые проходы. Просим: «Мать, почисти, пожалуйста, третий центр, наби чакру». Внимание на солнечном сплетении в сахасраре. Достаточно. Внимание на средние пальчики в сахасрару. Ом. Мизинчики вставляем в уши. Просим: «Мать, почисти, пожалуйста, анахата чакру, четвертый центр». Внимание на центральное сердце в сахасрару. Достаточно. Внимание на мизинчики в сахасрару. Ом. Указательные пальчики вставляем в уши. Просим: «Мать, почисти, пожалуйста, пятый центр, вишудхи чакру». Внимание на иремной впадине в сахасрару.
Достаточно. Внимание на указательные пальчики. Сахасрара. Ом. Безымянные пальчики вставляем в уши. Просим мать, почисти, пожалуйста, шестой центр. Агью чакру. Внимание на агью и сахасрару. Достаточно. Внимание на безымянные пальчики, агью чакру, сахасрару, ом. Чистка седьмого центра. Руки заводим на затылок, переносим на уровне агью чакры чуть выше, перекрестные движения вниз и вверх подкидываем несколько раз. Подкинем вверх энергию. Внимание в центре ладони, родничок. Ом. Растирание остаточных энергий. Первый центр основания ладони. Большие пальчики. Внимание в сахасраре, в средневидящем. Средние пальчики. Подушечки под пальцами, на ладонях под пальцами. Мизинчики. Указательные. Безымянные. Растираем всю ладонь хорошо. Ладони открыли. Произнесем ом. Поднимем кундалини, сделаем банда. Просим мать, приди в сердце,
прийти в голову. Прийти в печень. Произнесем ом. Минутку в тишине посидим. Еще раз ом. Смотрим лекцию. Сегодня мы находимся здесь для того, чтобы поклониться вашему гуру. Этот гуру считается самым высоким из всех божеств. Кем же является этот гуру в реальности? Что это за сила, которая в изобилии течет в нем? Этот гуру Татва есть Шива. Мы должны рассматривать эту силу, которая пребывает в форме Шивы, как силу гуру, поскольку, когда вы получаете эту силу гуру, и она начинает течь внутри вас, тогда вы сами становитесь гуру. Но эта сила заботится также и о вашем благополучии. Кальяни. Тот, кто получает эту силу, должен понимать, что сейчас он был благословлен. Слово кальяна трудно объяснить простыми словами. Кальяна означает успех во всем. Это значит, что вы получаете полное питание и благословение. Какой смысл имеет то, что люди благословляют нас и говорят: «Желаю тебе иметь кальяну»? Что это означает? Что такое это кальяна? Кальяна — это то, что мы называем самореализацией, атма-сакшаткар. Без самореализации кальяна невозможна. Ее невозможно будет ни понять, ни впитать. Тогда все, что окружает человека, приносит ему счастье, и он чувствует себя очень комфортно. Просто великолепно. Для того, чтобы вы достигли этого состояния, было сделано все, что можно было сделать. Была проделана вся необходимая работа. Что же произойдет сейчас, когда вы вступили на этот путь кальяны? Вы достигаете полного решения всех стоящих перед вами вопросов. Самадхан. Теперь вам не нужно ничего искать. Вы сами себе стали гуру. Теперь не нужно достигать чего-то особенного.
Вы ощущаете благословение этой самадханы, этого состояния, которое является самадханой. Вы поймете его и установитесь в нем. Наипервейшее — это физический аспект, физические проблемы, физическая слабость. Если вы идете по пути кальяны, все эти проблемы исчезают. Вы избавляетесь от своих физических проблем. Если же этого еще не произошло, тогда вам необходимо понять, что вы еще не достигли этого состояния кальяны. Второе — это ментальная слабость с препятствиями, которые не позволяли вам достичь этого состояния кальяны, будет покончено. Это слабости на ментальном уровне, которые все еще существуют и которые не позволяют вам расцвести на полную силу. Вы получаете эту силу. Когда вы получаете ее, тогда вы действительно получаете кальяну, решение всех ваших проблем. То есть вы становитесь самореализованным. Помощь в этом также оказывает Шри Махадева. Когда ваша кундалини достигает сахасрары, там пребывает Шри Махадева. Вот почему его называют Махадевой. Богом богов. Есть много иных достижений на этом пути кальяны. Самое большое из них — это мир, покой на ментальном уровне, на физическом уровне и превыше всего на мировом уровне. У этого мира множество проблем и трудностей. От них всех можно будет избавиться после достижения этой кальяны, самореализации. Они перестанут существовать. Вы обнаружите в этом мире множество людей, которые после достижения этой силы установились в медитации, работая над собой дома. Благодаря кальяне человек получает полное равновесие. Чтобы достичь этого равновесия, вы должны искать убежище в своем гуру. Найдя убежище у святых стоп вашего гуру, вы приобретете такое идеальное равновесие, что вы будете чувствовать, что вы уже достигли всего, и что вам больше ничего не нужно. Такое равновесие дает колоссальную силу. Я называю ее силой любви. Когда человек получает ее, все его тело трепещет, поскольку он испытывает ощущение, что какая-то божественная сила обнимает его. Находящийся в этом состоянии человек поднимается над всеми мирскими штормами и неурядицами и живет в полном равновесии. Вот почему люди прикладывают огромные усилия для достижения этой силы. Но эту силу можно получить и от некоторых других людей, от тех, кто уже достигли ее и стали божественными людьми. Это предмет, которые можно объяснить только лишь на хинди. Говорится, что это гурупад вы получаете от какого-то другого человека, но этот другой человек столь в большой мере наделен этой способностью, прежде всего способностью обладать спокойствием ума,
а также способностью преодолевать всевозможные проблемы. Все огромные проблемы, ментальные проблемы, физические проблемы, все эти проблемы вы можете решить благодаря вашему ментальному равновесию и ментальным благословениям от вашего гуру. Когда же вы становитесь гуру, тогда вы сами приобретаете способность благословлять других людей. Обладая своей силой благословения, вы можете многих людей превратить в гуру. А когда есть и вновь созданный гуру, и тот, кто обладает этой силой, это приносит огромное удовлетворение и возвышенные чувства. Это удовлетворение столь велико, что вы не хотите ничего больше. Это сила Шивы. Мы видели, что у Шивы не так уж много одеяний. Он не украшает себя. Он просто постоянно пребывает в медитативном настроении, и ему ничего не нужно. Он столь удовлетворен самим собой, что он не хочет ничего. Вот какую силу вы получаете после самореализации, если у вас есть гуру, причем гуру такого уровня и калибра. Не нужно стараться становиться гуру. Это очень непрактично. Если вы будете стараться достичь должного уровня, это придет к вам автоматически, безо всяких просьб, безо всяких усилий. Поэтому единственная возможность достичь этого – пребывать в дхьяне. Дхьяна – это медитация. Когда вы медитируете, просто медитируйте и медитируйте. Не просите ничего. Медитация сама даст вам этот инструмент, который сможет вынести эту великую силу вашего гуру. И тогда автоматически вы будете давать эту силу другим людям. Вам не нужно над этим работать. Просто находясь в вашем присутствии, люди смогут получать эту способность испытывать полное удовлетворение. Это спасение для вас самих, для других людей. Так что со всеми этими проблемами, с которыми вы сталкиваетесь в течение этого путешествия в вашем восхождении, покончено, и вы окунаетесь в блаженство райского. Покоя и радости. Вот почему его называют словом «кайвалья». Это только лишь наслаждение, только лишь наслаждение. Понимаете, нет адекватного слова для перевода этого слова на ваш язык. Никак иначе нельзя объяснить его. Это состояние, это стити. В этом состоянии вы должны восходить. И когда вы пребываете в нем, это вам известно. Весьма примечательно то, что как только вы достигаете этого состояния, вам не нужно ни о чем просить. У вас есть все, и вы столь удовлетворены. Я могу говорить и говорить об этой особой силе, но я думаю, что вам следует медитировать о том, что я сказала. Пожалуйста, делайте это. Все вы способны достичь этого состояния, состояния полного покоя и радости. Да благословит вас Бог. Джайши Матаджи, правую руку положим на сердце, пошлем мир и любовь всем людям на планете Земля. Мать, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Мать, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Мать,
Пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Джесси Матерши. Сделаем еще семидневный бандан. Правую руку, пальчики правой руки собрали в пучок, проецируем на левую ладонь. Будем делать 7 дней подряд. Первый день 7 раз, второй 6, 5 так по убывающей. Если какой-то день пропустили, начинаем снова с 7 раз. Спроецировали правую ладонь на левую. Человечество, планета Земля, любовь. Джесси Матаджи, делаем бандан над левой рукой. Второй раз. Человечество, планета Земля, любовь. Третий раз. Человечество, планета Земля, любовь. Четвертый раз. Человечество, планета Земля, любовь. Пятый раз. Человечество, планета Земля, любовь. Шестой раз. Человечество, планета Земля, любовь. И последний, седьмой раз. Человечество, планета Земля, любовь. Ладони сведем вместе, произнесем ом. На этом мы с вами прощаемся. До новых встреч!